Высоко-высоко, там, где белые облака задевают острые, как кинжалы, скалы, а небо кажется глубоким и темно-синим даже в самый ясный полдень, находится легендарный ледяной пик. Это место вечного безмолвия и пронизывающего холода, где яростный ветер поет свои бесконечные, тоскливые песни, а колючий снег никогда не тает под лучами солнца. По крайней мере, именно так думают обычные люди, смотрящие на вершину из далеких теплых долин. Но на самом деле ледяной пик – это не просто безжизненная гора. Это дом. Великий и древний дом для самых гордых, самых могущественных существ на всей земле – великих огненных драконов. Это не просто скала, это неприступная крепость, мастерски высеченная из чистого прозрачного льда, которая сверкает в утреннем свете, словно гигантский драгоценный алмаз, упавший с небес. Драконы живут в этих суровых краях уже многие тысячи лет. Их чешуя крепка, как самая лучшая сталь, а размах крыльев настолько велик, что способен закрыть собой солнце на несколько мгновений. Но главная их гордость, их истинная суть – это священный огонь. Огонь, который не гаснет и горит внутри каждого из них с самого первого вздоха. Для обитателей ледяного пика пламя – это сама жизнь. Это не грозное оружие для войн, а мудрый инструмент для повседневного выживания в царстве вечной мерзлоты. Каждое утро, когда первые лучи солнца касаются вершин, драконы собираются на широкой главной площади, вырубленной прямо в скале. Вместе они выдыхают мощные, ревущие струи золотистого огня. Этот невероятный жар настолько силен, что он заставляет плавиться даже самый древний, твердый как камень лед, превращая его в потоки кристально чистой воды. Эти ручьи весело бегут вниз, питая реки и даря жизнь всему живому в долинах. Это же благодатное пламя согревает их просторные пещеры и освещает долгие, темные полярные ночи. Драконы бесконечно гордятся своей пылающей силой. Они – истинные повелители огня в холодном царстве льда. Но даже в таком могучем племени иногда рождаются тайны, способные изменить привычный мир навсегда. В самом сердце этой величественной ледяной крепости, в уютной и просторной пещере, устланной мягким горным мхом и согретой глубоким дыханием его родителей, жил маленький дракон по имени Искорка. На первый взгляд он ничем не отличался от своих сверстников, таких же шумных и непоседливых драконят. Его чешуя, едва окрепшая после рождения, уже отливала благородным цветом самого чистого красного золота и необычайно ярко поблескивала, когда в пещеру заглядывало солнце. Вдоль его спины тянулся аккуратный рядок маленьких шипов, которые со временем должны были превратиться в мощный костяной гребень, а на лапах уже красовались короткие, но очень острые когти. У Искорки были удивительные, большие и невероятно любопытные глаза. С нескрываемым восторгом он часами мог наблюдать за тем, как взрослые драконы легко растапливают вековые льды или могучими взмахами крыльев взмывают в самое синее небо, оставляя за собой величественный, густой шлейф седого дыма. Маленький дракон был необычайно быстр в играх и больше всего на свете любил слушать длинные легенды о древних героях, покоривших облака. Но у этого милого, с виду самого обычного малыша, был один огромный секрет. Этот секрет тяжелым, холодным камнем лежал у него на душе и заставлял сердце биться в несколько раз быстрее каждый раз, когда кто-то из племени вскользь упоминал о приближающемся дне испытания огнем. Дело в том, что Искорка, несмотря на свое звонкое и многообещающее имя, за всю свою короткую жизнь ни разу не выпустил изо рта ни единого, даже самого крохотного язычка пламени. Ни одной маленькой искры, ни облачка теплого дыма. Глядя на его уверенные и ловкие движения, никто из сородичей даже в самых смелых фантазиях не мог заподозрить, какая странная, пугающая и совершенно невозможная для дракона тайна на самом деле скрывается внутри этого золотистого и улыбчивого существа. Искорка очень старался. Каждое утро, когда родители улетали на охоту или на общие собрания у главного ледника, он уходил в самый дальний, самый темный угол их пещеры, где его никто не мог увидеть. Там он зажмуривал глаза так сильно, что перед ними начинали летать цветные пятна, глубоко вдыхал морозный воздух
и изо всех сил пытался выдавить из себя хотя бы крошечный огонек. Он представлял внутри себя жаркое солнце, пылающий костер или раскаленную лаву, о которой рассказывал дедушка. Но вместо долгожданного тепла Искорка чувствовал в груди лишь странную, щекочущую прохладу. И вот однажды, когда он особенно сильно напрягся, в его носу внезапно и очень настойчиво засвербело. Это было то самое чувство, когда вот-вот должен случиться чих. Искорка замер, его ноздри затрепетали, он судорожно вдохнул еще больше воздуха и... громко, на всю пещеру, чихнул. То, что произошло в следующую секунду, заставило бы любого другого дракона лишиться чувств от изумления. Вместо оглушительного взрыва пламени, который мог бы опалить каменные стены, из пасти Искорки вырвалось целое облако переливающихся прозрачных сфер. Это были мыльные пузыри. Сотни и сотни огромных, идеально круглых пузырей заполнили пространство пещеры. Они не лопались, как обычные пузыри в воде, а медленно и плавно кружились в воздухе, переливаясь всеми цветами радуги, от нежно-розового до глубокого изумрудного. Они казались прочными и упругими, словно были сделаны из тончайшего магического шелка. Внутри каждого пузыря пульсировал мягкий, едва заметный свет, который освещал темные углы пещеры таинственным сиянием. Искорка стояла, разинув рот от шока, и смотрел, как одна из сфер мягко коснулась его носа, и вместо того, чтобы исчезнуть, просто спружинила, оставив после себя лишь легкий аромат весеннего луга и ощущение необъяснимой, тихой радости. Это было красиво, это было волшебно, но это было совсем не то, что должен уметь делать настоящий, грозный, огненный дракон. Шли дни, и Искорка стал проводить в тайной пещере все больше времени. Он научился контролировать свои странные чихи, вызывая их по собственному желанию. Каждый раз, когда очередная порция сверкающих сфер наполняла пространство, маленький дракон замирал, затаив дыхание. Он начал замечать в них нечто невероятное. Это не были просто отражения ледяных стен или его собственной золотистой мордочки. Внутри самых крупных, переливающихся пузырей, словно на крошечных киноэкранах, начали проступать живые, движущиеся картинки. Сначала они были туманными и неясными, но со временем стали четкими и яркими. Искорка видел в них то, чего никогда не встречал в реальности. Странные леса с синими деревьями, танцующие тени на скалах и, что самое удивительное, события, которые еще не произошли. В одном из пузырей он увидел, как его мама возвращается с охоты с необычной серебристой рыбой. А на следующее утро это случилось на самом деле. В другом пузыре промелькнула тень огромного орла, который через час действительно пролетел над их пиком. Искорка понял, что его пузыри – это застывшие мгновения будущего, маленькие окна в то, что только готовится произойти. Это открытие одновременно восхищало и пугало его. Он пытался всмотреться в них глубже, разгадать смысл этих мимолетных видений, но картинки исчезали так же быстро, как и появлялись. Его дар был хрупким, как само мыло, и совершенно непонятным для маленького дракона. Он чувствовал, что обладает какой-то великой силой, но в мире, где ценится только обжигающий огонь, его радужные пророчества казались ему бесполезной игрушкой, о которой нельзя рассказывать абсолютно никому. Время летело неумолимо, и настал тот самый день, которого Искорка боялся больше всего на свете. День великого испытания огнем. Это был самый торжественный праздник для племени, день, когда все молодые драконы должны были впервые продемонстрировать свое умение управлять внутренним пламенем перед лицом строгих старейшин. С самого раннего утра на главной площади Ледяного пика царило небывалое оживление. Взрослые драконы чистили свою чешую до ослепительного блеска, а молодые ученики взволнованно перешептывались, пробуя разогреть горло короткими вспышками жара. В воздухе стоял стойкий запах гари и предвкушение чего-то грандиозного. В центре площади, на высоком ледяном троне, восседал главный старейшина – древний дракон с серебряной чешуей, чье дыхание когда-то могло расплавить целую гору. Искорка стоял в самом конце очереди, и его маленькие лапы мелко дрожали от подступающей паники.
Он смотрел, как его друзья один за другим выходят в центр круга. Один за другим они вскидывали головы и с гордым ревом выпускали в небо ослепительные столбы ярко-оранжевого пламени. Зрители восторженно рычали, а старейшины одобрительно кивали, делая пометки в своих свитках из выделанной кожи. Каждый новый выдох был мощнее предыдущего, и воздух над площадью стал горячим и тяжелым от дыма. Искорка чувствовал, как внутри него, вместо привычного жара, начинает расти та самая знакомая предательская прохлада. Он отчаянно пытался вспомнить все наставления отца, пытался разозлиться, чтобы вызвать хоть каплю огня, но в его носу уже начинало нестерпимо свербеть. Его имя прозвучало над площадью, словно удар грома, и сотни глаз устремились на маленького золотистого дракона, ожидая чуда. Искорка медленно, едва переставляя дрожащие лапы, вышел в самый центр ослепительно-белой ледяной арены. Тысячи глаз, золотых, изумрудных и багровых, устремились на него с ожиданием и нескрываемым любопытством. Главный старейшина величественно кивнул, подавая знак начинать. Маленький дракон зажмурился так сильно, что в ушах зашумело. Он изо всех сил пытался вызвать внутри себя хоть каплю жара, представляя извергающиеся вулканы и полуденное солнце. Он напружинил крылья, выпятил грудь и глубоко, судорожно вдохнул морозный воздух. Но вместо победного рева и потока испепеляющего пламени из его горла вырвался лишь странный, звонкий звук, похожий на лопающуюся струну. И в ту же секунду Искорка оглушительно на всю площадь чихнул. То, что произошло дальше, не имело прецедентов в многотысячелетней истории Ледяного пика. Вместо огненного столба из пасти золотистого дракона вырвалось гигантское, переливающееся облако из тысяч мыльных пузырей. Они были повсюду. Огромные и крошечные, они облепили рога старейшин, запутались в чешуе зрителей и мягко опускались на лед, превращая суровую арену в подобие детской ванны. На площади воцарилась гробовая звенящая тишина. Драконы стояли неподвижно, глядя на свои отражения в радужных сферах, которые медленно плавали в холодном воздухе. Искорка открыл глаза и увидел, как один маленький пузырь лопнул прямо на носу главного старейшины, оставив после себя лишь легкое облачко пара. Тишину прервал чей-то издевательский смешок, который быстро перерос в общий гул недоумения и насмешек. Искорка стоял посреди этого пенного великолепия, чувствуя, как его сердце разбивается на мелкие осколки. Ропот на площади становился все громче и злее. Старейшины поднялись со своих мест, их глаза метали настоящие молнии. «Позор!» – прогрохотал голос главного старейшины, от которого содрогнулись ледяные своды. «В нашем роду никогда не было места мыльным игрушкам. Ты не дракон, ты холодное недоразумение». Искорка хотел что-то ответить, оправдаться, но слова застряли в горле. Его родители в ужасе отвели глаза, не в силах вынести позора сына. Но именно в тот момент, когда судьба маленького дракона казалась окончательно решенной, сама природа решила вмешаться в спор. Глубоко под землей раздался тяжелый утробный гул, от которого задрожал весь ледяной пик. Трещины, похожие на черные молнии, побежали по стенам ледяной крепости. Драконы в панике взмыли воздух, но зрелище, открывшееся им с высоты, было еще страшнее. На самой вершине пика, от многовекового пламени сотен драконов, подтаял гигантский снежный козырек. Огромная, многотонная лавина, состоящая из льда, камней и плотного снега, с оглушительным ревом сорвалась вниз. Она неслась прямо на деревню, где в этот момент находились старые драконы и совсем маленькие детеныши, которые еще не умели летать. Могучие воины племени ринулись навстречу беде, выдыхая потоки самого горячего пламени, но это было бесполезно. Снег не успевал таять, он лишь превращался в густой пар, который ослеплял защитников, а лавина продолжала свой сокрушительный путь. Огонь, который всегда был их спасением, в этот раз оказался совершенно бессилен перед мощью пробудившейся горы. В хаосе и грохоте надвигающейся катастрофы время для Искорки словно замедлилось. Он замер на краю скалы, глядя на ревущий поток белой смерти, который был уже совсем близко.
Взрослые драконы в панике били крыльями, пытаясь создать стену огня, но жар лишь делал снег скользким, заставляя лавину нестись еще быстрее. И вдруг в памяти Искорки вспыхнула картинка из его недавнего пузырькового видения. Он вспомнил ту самую странную сферу, в которой видел прозрачную упругую стену, мягко пружинящую под ударами льда. Это не было просто игрой воображения. Это была подсказка самой судьбы. Искорка понял, что огонь здесь не поможет. Пламя пожирает и разрушает, а сейчас нужно было нечто, способное удержать и самортизировать удар. Маленький дракон почувствовал, как внутри него, в самой глубине груди, рождается небывалый холод. Но теперь это был не стыдный озноб, а уверенная, созидательная сила. Он расправил свои золотистые крылья, набрал в легкие столько морозного воздуха, сколько мог вместить его маленький корпус, и рванул прямо навстречу ледяному валу. Его сердце стучало в унисон с грохотом горы, и в этот миг он точно знал, что должен делать. Прямо перед самым краем жилой деревни Искорка резко затормозил в воздухе. Он широко раскрыл пасть и начал чихать так, как не чихал ни один дракон во Вселенной. Это был не просто чих, это был непрерывный каскад магической энергии. Из него вылетали не отдельные пузыри, а сплошной густой поток плотной, переливающейся пены. На глазах у изумленного племени в воздухе начала расти гигантская многослойная стена. Пузыри сцеплялись друг с другом, образуя невероятно прочную и в то же время эластичную преграду, похожую на огромную подушку из жидкого жемчуга. Когда лавина с чудовищной силой врезалась в это радужное препятствие, произошло чудо. Вместо того, чтобы раздавить все на своем пути, ледяные глыбы и тонны снега мягко погрузились в вязкую, пружинящую массу. Мыльная стена раздувалась, принимая на себя всю мощь удара, растягивалась, но не лопалась. Пузыри работали как тысячи крошечных амортизаторов, гася скорость снежного потока. С оглушительным вздохом лавина окончательно завязла в этой волшебной ловушке и, потеряв всю свою разрушительную силу, лениво сползла в глубокое ущелье, не задев ни одного дома. В воздухе повисла тишина, нарушаемая лишь тихим лопаньем миллионов маленьких пузырьков, которые спасли ледяной пик. Когда облако снежной пыли осело, на площади воцарилось благоговейное молчание. Драконы один за другим опускались на снег, глядя на маленького Искорку, который тяжело дышал, сидя на краю выступа. Его золотистая чешуя была мокрой и блестела на солнце ярче, чем когда-либо. Главный старейшина медленно подошел к малышу и, к всеобщему удивлению, низко склонил свою серебряную голову. «Мы веками верили, что жизнь дает только огонь», — произнес он глубоким, дрожащим голосом. «Но сегодня мы увидели, что истинная мудрость и спасение могут прийти из прохлады и света. Ты не просто дракон, Искорка, ты наш хранитель». С того самого дня жизнь на ледяном пике изменилась навсегда. Искорку больше никто не называл холодным недоразумением. Напротив, он стал самым почитаемым молодым драконом в племени. Он открыл школу, где учил других находить свои уникальные таланты, какими бы странными они ни казались на первый взгляд. Теперь, когда над горой сгущались тучи или назревала беда, Искорка выпускал свои пророческие пузыри, предупреждая сородичей заранее. А по праздникам, когда все драконы выдыхали в небо свое жаркое пламя, среди огненных сполохов всегда летали тысячи радужных сфер Искорки, напоминая всем о том, что быть с другим – это не слабость, а самая настоящая магия, способная спасти мир.